Всем привет! Меня зовут Мария Алексеюк, и сегодня мы хотим поведать всей нашей семьей вам о нашем замечательном и очень важном приобретении для нашего дома. Это прекрасный камин, краткий Коза К9, но не просто К9, а с функцией турбо. И сейчас мы немножечко вам расскажем про него, расскажем, как мы с ним справляемся и насколько мы довольны нашей покупкой. Но это все будет чуточку дальше. Итак, сам камин полностью чугунный. Толщина стенки у него не менее 8 миллиметров. Очень качественно, выполнен в красивом классическом стиле. Долго выбирали, долго шли, какой же все-таки выбрать, и остановились на вот этой замечательной модели. Но не все так просто. Камин не очень обычный, потому что у него есть замечательная функция турбо прогрева помещения. Потому что за считанные минуты, можно даже и так выразиться, камин прогревает все ближайшие помещения теплым воздухом. И это делает его еще более прекрасным и замечательным. Сам камин выполнен вот с такими красивыми резными углами. Выглядит очень прекрасно. У него очень удобная ручка для запирания и открывания, что не позволяет самому камину открыться, потому что есть очень хороший дожим. Ну и, конечно же, что не может не радовать, производитель данного камина решил сделать смотровые окна, но не только одно переднее, но и также боковые, что значительно повышает, так сказать, делает более теплым наше помещение, потому что мы можем наблюдать за этим красивым пламенем. Вот, ну и сейчас, я думаю, пришла та самая минута, когда мы бы хотели все вместе показать вам, как же красиво горит наше пламя. Поэтому мы уже заложили, так сказать, топку. Вы можете увидеть здесь береза, лиственница, конечно же, немножечко бумажки. На самом деле все очень прекрасно. Вот задвижки для проветривания. Они есть сверху у нас, они есть у нас снизу непосредственно в самом поддувало, так сказать, подсказывает. Итак, ну, пап, давай, будем зажигать. Так. Вот такая спичка. Мы разжигаем. И это только начало, а уже как красиво. Сейчас мы плотно закрываем благодаря очень удобной качественной ручке. Так. Во время того, как разжигается пламя, правильно я говорю, что должны быть наши задвижки открыты, поддувало, правильно? Да. Ну и, в принципе, когда уже все разгорится, мы сейчас немножечко дальше вам покажем, каково оно дальше в деле. Вот вы уже можете наблюдать вот такую замечательную живописную красоту. Ну а пока у нас все так красиво, я немножечко расскажу вам про функцию турбо. Значит, с этой замечательной функцией турбо, которая включается в розетку, дополнительных включений для нее больше не требуется. Вот на вот этом вот рычажке выставляется температура. После того, как камин доходит до нужной температуры, турбовентилятор включается автоматически и через вот эти пазы выдувает с периодичностью в 10 минут выдувает теплый воздух, который очень быстро распространяется по всем помещениям. Кажется, что камин не очень такой и большой по сравнению со всеми, которые есть, но на самом деле достаточно мощный, потому что вот этот замечательный малыш прогревает до 90 квадратных метров помещения.
Поэтому мы очень сильно довольны, очень благодарны продавцам вашего магазина за то, что они порекомендовали нам данный камин именно с функцией турбо. Ну, а сейчас мы будем, так сказать, релаксировать под эти замечательные виды. Ну и, конечно же, желаем вам приобрести такой замечательный камин в ваш дом, чтобы ваши вечера становились не только теплее, но и уютнее, потому что смотреть на огонь можно вечно, как всем это известно, и это зрелище просто неописуемое. Поэтому мы будем релаксовать, а вы бегите быстрее в магазин и покупайте этот камин для того, чтобы испытывать такие же чувства, которые испытываем мы. Спасибо.